Привет. Хотел рассказать про парадокс. То есть вот это камин, он имеет 12 киловатт, его заявленная мощность, производитель так заявлял, но он обогревал дом потребляемостью 15-16 киловатт. То есть еще хотел ответить на вопросы. Люди часто спрашивали, каким образом камин греет воду для мойки, для того, чтобы помыться. Значит, расскажу вкратце. Этот камин имеет водяную рубашку внутри. Наверху есть теплонакопители. И кто не знает, опять же скажу, что вы имеете возможность этим камином обогревать теплые водяные полы или комфортные полы, также греть посредством батарей на стенах свой дом. Каким образом? Он имеет вот эта воздушная его рубашка, то есть он за счет канала дымохода греет воздух и поступают конвективные потоки в ваше помещение. А сам камин имеет, он высоты примерно вот до сюда, то есть он там имеет подъем. Таким образом он как котел работает. Этот камин реально проработал в моем доме 7 лет, 6 лет он проработал, пока я не установил еще одну котельную в подвале. И этот камин у меня работает как духовка, можно запекать еду, греть дом. И в межсезонье, когда летом или осенью прохладно, чтобы не топить котел, он тоже может разжигаться. Греем здесь помещение слегка и шашлыки жарим. Также вот эта подножка, вы видите, она имеет в себе трубки водяного теплого пола. Также эти столешницы имеют. Он имеет контроллер управления. Я вывел сюда показатели температур. Он спаренный с котлом. И еще хотел сказать, что он, вот эта вот ямка под камином, это очень-очень практичная вещь. Когда вы убираете, подметаете, что-либо делаете, очень удобно туда сметать. Особенно, когда работаете с камином, щепочки, всякие палочки, они туда залетают. И очень удобно, не растаскиваются под домом. И покажу вам внутри. Значит, он имеет шибер. И ну, здесь, как видите, сейчас тут мы сжигаем здесь бумаги, упаковки, 2 кирпича для того, чтобы жарить шашлык. Очень удобно. И единственные минусы этих систем, видите, вот так закапчивается стекло. То есть, как бы вы там не хотели, но стекло превращается вот в такое. Он реально боевой. Это все работает уже очень давно, очень эффективно. Ставьте лайки и пока.